Всем привет! Сегодня будем делать новогодний камин своими руками из коробки из-под телевизора, картонных вот таких коробочек, минимум нам их понадобится штук 6. Еще в помощь потолочные плинтуса, клей ПВА, малярная лента и вот такой вот ножик. Первое, что сделаем, это придадим форму камина нашей коробке из-под телевизора и посмотрим далее, что из этого получится. Так, ну вот что у нас получилось. Вот тут мы все проклеили, придали ему форму по стыкам, как я говорила, 15 сантиметров отступали. Вот эту серединку мы целиком не стали отрезать, а завернули ее внутрь. И я решила вместо заполнения вот этой пустоты, вместо картонок использовать вот такие вот потолочные плиточки. 2 штучек, я думаю, хватит. Сейчас мы их приклеиваем и смотрим, что у нас получилось. Работа была, конечно, долгая и тяжелая, но я думаю, это того стоило. Еще бумагой сразу обклеила заднюю стенку и низ камина. Теперь обклеиваем все белой бумагой, а потом уже займемся верхушкой и низом камина. Вот что у нас получилось. Спросите, почему все не обклеили белой бумагой? Потому что немножечко переиграли. И купила вот буквально сегодня, нашла вот такие вот панели пластиковые, очень гнутся хорошо, режутся наподобие камня. И хочу обклеить камин целиком этой панелью. Я думаю, будет намного интереснее, чем бы мы умудрили с плинтусов что-то, кирпичики какие-то. Обклеиваю, тогда смотрим, что у нас вышло. И идем к завершению. Ну вот, наш камин готов. Получилось на самом деле даже лучше, чем я думала. Нарядили уже елочку, красавицу. Ну и сейчас нарядим камин и покажу в завершении, что у нас будет. Па-ба-ба-бам! Наш новогодний камин готов, елка наряжена. Ждем Нового года. Года собаки, вот такой вот веселой, озорной собачки. Кстати, мой новогодний камин не просто там какой-то камин, а с сюрпризом. Сюрприз этот смогут увидеть только родственники и самые близкие друзья, которые в скором времени придут ко мне в гости.